Слава Богу! Сидел и такой текст из песенника пришел. Братья, все ликуйте! Новый день настал! Сестры, торжествуйте! Бог нам радость дал! Некогда чужие! Мы теперь, друзья, близкими мы стали кровью Христа! Слава Иисусу! Ну... Сегодня уже говорилось о молитве, и я так вот тоже немножко о молитве. Братья, сестры, смотрите, апостол Павел, послание к фессалоникийцам, пишет такую важную мысль. 17 стих. Он говорит, непрестанно молитесь. Иисус Христос приводит притчу о этой бедной вдове, но перед этим он говорит, нужно всегда молиться и не унывать. Унылый дух, он сушит кости. Почему верующий человек, унывает, потому что он мало молится. Когда человек много молится, его всегда переполняет радость, торжество и благословение. Я вот вчера еду и думаю, а мне брат Толя позвонил, говорит, надо там загрузиться, там разгрузиться. Думаю, Боже, как же все успеть? И тут он звонит, думаю, никому не буду звонить. И тут он звонит, говорит, Сережа, высылаю машину, едь туда, там тебя загрузят, разгрузят. Тут братья подъехали, помогли. Думаю, ну как все хорошо. Насколько важно молиться и не унывать. Приезжали братья, есть такой у нас Ровенский гуманитарный хаб, они часто там, американцы проезжают раз в год по всем точкам, в Херсон приезжают, в Марганец, в Харьков, к нам в Запорожье. Ну и там у них ответственный брат говорит, куда мы в этот раз поедем. А в том, в том году мы ездили в Орехово, и они так попали в такую переделочку, там немножко постреляли, перепугались. Я говорю, ну это секретная информация, куда мы поедем, я не буду говорить. Ну и сидит наш епископ, братья, и он же обращается к нашему епископу. Говорит, брат Коля, помолись, мы не знаем, куда он нас повезет, но чтобы мы вернулись. Ну и он помолился, брат Коля, и мы же поехали. Ни одного выстрела, слава Богу, в Орехове, самая-самая последняя точка, там километров пять до линии фронта. Они приехали, я говорю, братья, вы же теперь поблагодарите, позвоните. Сейчас едут другие братья. Там Юра у нас брат Пресвитер живет сейчас в этом самом в Киеве, из Бердянска выехал с оккупированного. И звонит, говорит: едут немцы, едем в Запорожье, уговорил их. Хотим поехать в Орехов. В Новоданиловку это вообще там руины сплошные, полностью нет села. А там это его историческое место, потому что там первый раз пережил обстрел такой очень серьезный. Вместе с сыном, ну, это было. Не буду много, много об этом говорить. Но сама суть. У него такое желание. И говорит, ну надо ж бронежилеты, надо ж каски братьям. Я говорю, ну приедешь, тебе выдадут, не переживай. Бронежилеты, каски, все, шестая степень как положено. В Германии только такую делают. Ну он приезжает, одеж бронежилеты. Я говорю, вот Епископ, брат Коля, брат Коля, один на него бронежилет, каску. И он помолился. Поехали мы туда, проехали весь орехов, заехали в эту Новодониловку, это там ну километр до работы на там ни одного выстрела, ничего. Он еще бегал там по всему этому, по всей этой Наводониловке, видео снимал, сыну отправлял в Германию. Как же все там происходит? То, что они видели, то, что оно стало. Насколько важно молиться? Насколько важно молиться и не унывать. Когда мы молимся, то мы видим результат. И я думаю, каждому из вас есть о чем рассказать. Правда? Просто, когда бывает уныние приходит, есть такая песня, мне нравится песенник наш, песнь возрождения. «Милости Господни, вспоминай, считай, все их до единой, в сердце повторяй, вспомни». Вспомни, как Он тебя избавлял, вспомни, как Он тебе помогал. Неужели Он тебе в этот раз не поможет? Теперь о себе. Я уверовал в тюрьме. Тюремное служение – это, ну, это, ну, это Замечательное служение. Мне оно нравится. Я в этом служении, как рыба в воде. Но к сожалению, у нас осталась одна зона, и я сейчас больше переключился. Это поселенцы, переселенцы езжу по прифронтовой территории. Ну, дал бы Бог, чтобы все вернулось на свое место, чтобы зеки сидели в зонах, и мы к ним ходили и спасали этих взятых на смерть. Мне это очень нравится. Это ну, я сам оттуда, меня там спасли и хочется спасать таких же, понимаете? Ну, приходится сегодня работать с другими. И вот смотрите, сижу я в зоне, сижу я в зоне, оказался я там на спецотряде, где всех нарушителей согнали, и у нас там режимный отряд, нас строго под конвоем ведут, туда-сюда нас в зону не пускают, все ограничено. И меня только туда перевели, я говорю, пацаны, я говорю, а вас в молитвенную комнату водят? Они говорят, не, не водят. Я говорю, как это? По закону положено, замполита суда. Замполит приходит, говорю, почему нас не выпускают в молитвенную комнату? Ну мы-то выходили туда для чего? Решать свои вопросы. Ну и начали нас выпускать в молитвенную комнату, начали ходить, я почитывал Библию уже, все. Суть в чем? Как-то в один из дней пришла мне очень такая интересная мысль. Сижу я, я еще не покаялся, все, ну так уже почитываю, каждое утро читаю Псалом 90, молитву очень наш», уже такой верующий, стоит у меня иконка «Иисус Христос». И думаю, подожди, так обращаюсь до Бога. Господи, если ты есть. Но я его не переживал. Я его не ощущал, но понимал, что что-то есть. Я говорю, если ты есть. Если твоя воля есть на то, чтобы я сейчас пошел, это среди недели, а нас выводили только раз в неделю, в воскресенье, когда приезжают братья со свободы, и то под конвоем. Куча прапорщиков, офицеров везут, ведут туда, вернее, потом обратно заводят. А это среди недели. Я сижу и говорю, Господи, если ты есть, если твоя воля есть на то, я пошел. Я подхожу, одна решетка, дневального зову. Говорю, открывай. Он говорит, а ты куда? Я говорю, молиться. Он говорит, тебя пропора не выпустят. Я говорю, открывай. Без разговора, открывая двери, я пошел. Ни конвоя, никого. Я зашел в молитвенную комнату. Полтора часа я был в восторге просто. Верующие молчали, один я говорил. Думаю, вот это да. И вот знаете, поток этих эмоций закончился. Они яблочки порезали. Сидим, яблочки кушаем, и приходит здравая мысль. Это случайность. Прапорщик, наверное, или накурился, или выпил, и пустил. Но приходит другая мысль. Завтра попробую еще раз. И у меня товарищ, его тоже Серега из Днепропетровска. говорю, Серега, смотри, вчера было вот такое чудо. Я помолился, и Бог открыл мне двери. И перед ним такую молитву краткую совершаю. Господи, если ты есть, если твоя воля есть на то, я пошел. И я как пошел, по сей день, братья, остановиться не могу. Хожу. Бог открывает, раздвигает. И вот смотрите, спустя уже 20 лет, такая ситуация была, последний раз, когда была открыта вот эта эвакуация с Мариуполя, они ездили через Орехов, и меня уже туда не выпускали, уже закрыли туда, и Юра вот этот с Бердянска вывозит людей, а у меня машина была поломана. Мы вечером еле-еле выехали, слава Богу, вывезли людей. Там и беременные были, маленькие дети. И вот в, этот, в эту ночь, как раз, их так обстреляли. А на следующий день мне надо было, я загрузил машину, отвезти продукты и вывезти его туда, чтобы он уехал на оккупированную территорию, в Бердянск. И я туда, меня не пускают. А я подъехал, как раз, вот там вот эта милая такмачка, где я пережил эту благодать, где Бог открывал. Все, все делал чудеса и знамения. Но я сейчас вернусь немножко к этому опять, к тюрьме. А потом переключусь на Юру. Смотрите, еще такая очень важная мысль. Вот вроде пережил, да? Начал ходить. Я постоянно целыми днями в молитвенной комнате. На режимном отряде я постоянно находился с утра до вечера на молитвенной комнате. Ну и думаю, надо же узаконить свои взаимоотношения с администрацией. Ну бумажку же надо какую-то получить. Я уже водное крещение принял на этом спецотряде. Подхожу, а у нас вот так вот спецотряд, вахта и чуть дальше молитвенная комната. Я подхожу на вахту стоит подполковник режимник. Я говорю: слушайте, я говорю, уверовал Бога, на призыв Христа отозвался, и сейчас моя жизнь меняется. Я уже не нарушитель, я уже живу совершенно другой жизнью. Разрешите мне ходить в молитвенную комнату. Он глаза как выпучил на меня, как заорет, здоровый такой. Говорит: какая молитвенная комната? Ты на режимном отряде, бегом в отряд. Я так на него смотрю, опешил, думаю, ну как это ж? А внутри дух Святой говорит в молитвенную комнату. Он мне кричит: "В отряд! А дух Святой опять говорит в молитвенную комнату". И вот я на его глазах иду, и он как бы видя меня не видит, куда я иду. И я пошел в молитвенную комнату. Вот так вот Бог чудеса творит. И вот спустя время еду я опять, стою перед выездом с Орехова на разворот на Новоданиловку, и меня не пускают. Блокпост наш украинский не пускает. И я так вот, знаете, взмолился, говорю, Господи, Он Самый, Ты пришел ко мне, в эту милую так мачку, Ты открывал, Ты делал то, что, ну, ну кажется, это нарушение режима, но Бог открывал, Он видел меня, видел мое сердце, Он меня так спасал. Ты открывал, открой и сейчас. И вот, знаете, в во мгновение ока решение меняется, меня выпускают, я разгружаю эту машину, и Юра потихонечку выдвигается обратно. Бог, Чудеса творит. Он вчера, сегодня и во веки тот же. Насколько важно, братья, сестры, молиться и, уни... и не унывать. Я не буду много рассказывать. Можно много рассказывать, очень много рассказывать о том, как Бог творит чудеса, как избавляет, как помогает. Ну, немножко рассказывает Саша, еще тут минут 20 у нас есть, про то, как мы трудимся там по зонам. Он, к сожалению, у нас одна беленькая, и то и ее души тоже ищут, чтобы вывести осталась одна зона, и там уже там дроны летают над этой беленькой, не знаем, как оно там будет, ну, еще пожизненное заключение, кормление. Хай Бог благословит, братья. Не унывать, молиться. Аминь.